Доброе утро, мои подписчики, с вами Сергей, и вы на моем канале про инвестиции. Фондовый рынок Московской биржи спит. Сладких снов. Планируется открытие на следующей неделе. Центральный банк, как всегда, кормит нас завтраками, который уже давным-давно протух. Данный завтрак. Вот мы откроем биржу, ее не открывают. Простые инвесторы, как говорится, уже бьют копытом и собирают деньги для входа. Безусловно, когда она откроется, будет широкая волатильность. И, в принципе, они будут, скорее всего, стараться, как они говорят, открыть ее, постепенно открывать. Когда это будет, опять же, вроде следующей недели. А там этих следующих недель уже прошла не одна. Еще с февраля. Так, извините, уже середина марта. Простым инвесторам остается только собирать, копить кэш, чтобы неплохо таки закупиться. А в Европе пылают костры инквизиции, как и в Америке. В Америке цена за галлон побила все рекорды. Даже больше, чем в их же фильмах про апокалипсис. Таких цен не было довольно-таки давно. А что мы знаем про Америку? В Америке хорошие дороги и большие автомобили, которые едят очень много бензина. И такие цены просто очень сильно бьют как по экономике, так и по простым гражданам. И вообще вся эта ситуация с санкциями мне напоминает, как два тяжеловеса боксера обмениваются на ринге ударами. Именно обмениваются, не защищаясь, не проводя бой, а вот именно стоят и обмениваются, кто сильнее ударит. И, как известно, в такой ситуации еще неизвестно, кто выстоит. Но мое предположение, что рано или поздно все кончится переговорами. Газ и бензин дорожают в западных странах, также в Америке. Санкции летят как с одной, так и с другой стороны. Ну и американские власти заявляют, что Россия близка к дефолту. Ну, может быть, в какой-то степени они и правы. Из-за санкций может объявить дефолт. А сейчас банки Российской Федерации думают, Центробанка, над тем, как также сделать побольнее американской стороне и выкупить не у резидентов принудительно акции. Но здесь есть маленький нюанс. Наши граждане тоже также покупали акции Российской Федерации, инструменты финансовые с других брокеров, таких как Interactive Brokers. И тут уже не определишь, американцы это, не американцы. Довольно-таки будет проблематично. Поэтому здесь пока они планируют данный заход на боевой курс. А там далее уже будет видно. С долларами, как всегда, проблема у нас. Американцы перестали поставлять наличные самолетами в Российскую Федерацию. И, соответственно, начались заградительные 12% при покупке долларов. Наличности ограничено. После 9 марта те, кто купил на брокерские счета доллары, их уже не обналичить. Но остается только надеяться, что это, опять же, все временно. Временные меры. Также американцы запретили ввоз икры, водки российской. Впечатление, что у Байдена начался маразм. И вот с этим маразмом, а он человек уже не молодой, он тянет вот это, как могила, вот это всех тянет за собой, свой электорат, ну и всю страну. То есть санкции, они включаются необдуманно, все на эмоциях. В принципе, это свойство американской стороне. Если включить голову, то можно понимать, что, в принципе, они бьют как палка о двух концах. Они заморозили наши золотовалютные активы. Но это с ними сыграло злую шутку. Другие страны, которые также хранят свой золотовалютный актив в Америке, начинают понимать, что в любой момент американцы могут заморозить их активы. Поэтому начинают задумываться, а может уже и выводят свои активы под американской юрисдикции.
И это правильно. Удивительно, почему Россия до этого не додумалась. Но здесь попахивает просто саботажем. И я уже в каждом ролике говорю, я не знаю, почему в этом случае нет виновных. То есть в Россию подвели к дефолту, не вывели вовремя активы, и как бы все нормально. Никто даже не поднимает эту тему. Просто активы заморожены и все. Но извините, ребят, вы эти активы вывели туда, и в преддверии начала военной операции вы их обратно не вывели. Соответственно, это саботаж. За это раньше просто расстреливали за меньшее. А здесь даже не знаю, как это прокомментировать. Поэтому сейчас просто остается ждать и уповать на лучший исход событий. А коллективный Запад, который сплотил вокруг себя Европу, также тянет всех на дно. Опять эти санкции, не покупаем, ограничиваем газ. Но некоторые просто заявляют, что не будут покупать, но потом не купят, перестанут покупать. Сейчас в Европе без газа и нашего топлива довольно-таки будет проблематично существовать. Даже если предположить условно, что Запад в данном случае имеется в виду Европа начнет войну с Россией, и она закончится в тот же день, потому что им обрежут энергоносители, и все, война тут же придет к своему логическому завершению. Они это понимают, допустить этого не могут. Тем не менее, я думаю, что в Европе будут искать выходы из сложившейся ситуации, и все-таки на каком-то этапе придется договариваться и мириться с Россией. Потому что из-за санкций получат на орехи все, кто в этом участвует. Не забывайте подписываться на мой канал. С вами был Сергей. Удачных вам инвестиций.